А вот и первая лодка на реке. После последнего трешового завала хороший знак. Это говорит о том, что здесь рыбачат. А значит, тот, кто рыбачит, заинтересован расчищать завалы. Надеюсь, это так. Короче, фигня это, а не рыбалка. Вместе со сплавом. Как это совмещать? Зацеп у меня получился сразу. Отцепил. Так, не. Манал я такое кино. За Липецами, не доходя села Колодрубы, решил выйти, размять ноги немножко и заодно, может, пообедать. Плюс солнце хорошее, поставлю сейчас. Пускай заряжается все, что сможет зарядиться. О, хорошо. Пообедал и искупавшись, отправляюсь дальше. Я перед Колодрубами. Пока всем вышеперечисленным занимался, решил включить телефон. Пришли сообщения на Facebook от Алексея из Молдовы. Изначально был план у меня идти до моря, но потом я позвонил пограничникам украинским, и они мне запретили вообще двигаться по границе с Молдовой. Я решил эту тему забросить, не усложнять себе жизнь. А если мне мало будет, то еще на Южный Буг перебираться. Но он пишет, очень ждет и готов сделать зеленый коридор на всю Молдову и даже в Приднестровье. С меня только нужны копии паспортов, а я этого ничего не взял. Я не знаю, что делать. То есть обычно я ищу помощь, а тут самому предлагают помощь, но теперь я не готов. В общем, пока гребу и думаю, как поступить. Классная шляпа у меня, кстати. Так, тихо, пока ты смотрел, Днестр везде идет возле сел. А по факту никаких сел. Из-за того, что нету берегов нормальных и пляжей, люди не купаются, не подходят и не живут на берегу Днестра. И это очень странно. Ладно. Только отошел от места своего отдыха и заметил здесь на берегу один дом ближайший. Пойду за водой. Воды у меня осталось 20 грамм. Больше всего мы начинаем ценить то, чего у нас в жизни не хватает или нету. На воду никто внимания не обращает. В городе она всегда в кране, есть фильтры, в холодильнике, в магазине. А тут, если воду не фильтровать, у меня есть фильтр, но хочется нефильтрованной сырой, то это ценность. Когда идешь, тем более по воде, а воды нету. Кстати, забыл отметить одну особенность. Поднимался сейчас к бабушке, набирал воду из колодца. И уровень грунта метров 6, а до воды было метров 3. То есть уровень воды в колодце выше, комары, чем река. Это о чем говорит? Что там вода точно имеет какой-то свой источник. Ой, что-то мне опять не нравится. Впереди мост автомобильный. И какой-то там завал. Опора по центру. Надеюсь, там справа есть окошко. Как эти завалы надоели. Уже речка широкая довольно. Ширина реки где-то метров 20. 10 туда, 10 туда. Но при этом еще умудряются быть завалы. А вот он мост. Постоянно что-то нахожу. В этот раз уже вот на воде второй день полноценно, а ничего еще не нашел. Ну вот вижу мячик.
Детство. Подберу детям в каком-то селе, отдам, пускай играют. И мусора меньше будет на реке. Грязный, но если детям нужен, помоют. Вот все завалы, которые были, они были до Колодруб. После Колодруб, именно в Колодрубах есть автомобильный мост. Поэтому, если кто-то захочет идти, не имея такого трэша, который был у меня, то, думаю, это вот с этого места, с Колодруб. Вот как река выглядит. Вот примерно от самого того села, где я набирал воду, вот такая ширина. Ни одного завала. Правда, течение упало. Если там, где были завалы, там и течение было, то сейчас течение стало ниже. Можно вот посмотреть по берегу. Да, видите, как я расслабился. Еще утром завалы были постоянно, а сейчас можно задом наперед грести и не бояться ни за что. Кстати, может быть, вот здесь еще спиннинг побросать. Хоть бы не накаркать. Еще одно хочу отметить. Реки Черниговской области чище. Это факт. Раз на километр я встречаю проплывающие бутылки. Это очень много. То есть, соответственно, за 50 километров, которые я прохожу за день, я встречу 50 бутылок. Если в Чернигове, на реках Черниговской области, я бы выловил ее, потому что она одна плывет на весь маршрут, то здесь я бы устал это делать. Вот пример. Видите, вон одна бутылка, похоже, с-под подсолнечного масла, а вот 0,5, тоже пластиковое пиво. И вот так раз на километр бутылка или две плывут. Да. Ой-ой-ой. Блин. Ну и рыбалка. Все, хватит рыбалки на сегодня. Наловился. Прямо слева вот от меня еще какой-то ручеек упадает. Днестр все больше и больше речек питают. И вот возле устья он довольно широкий. По моим ощущениям, метров так 50. Но там он, я думаю, уже станет. Это вот как-то так здесь разлился. На горизонте появились трубы уже большие. Человеку только дай волю. Трубы, заводы, дамбы, ГЭС. И вот уже мосты снова большие пошли, видно в кадре. Вот этот мост первый на моем пути в устье, он пешеходный, но используют его как автомобильный. Только что проехала по нему машина. А это река Зубра. Впадает с левой стороны. Небольшая, но делает свой вклад в Днестр. Это кошмар. Люди просто бросают весь свой мусор. Бетон, плитку, керамику, шифер. После старых строек, сгоревших домов, скорее всего. Просто в реку, на берег. Может, они считают, что таким образом увеличивают береговую линию? Не знаю. Сейчас снимал мусор по левую сторону на Днестре, то это был поселок не Устье, а Розвадов, следующий. Это мост областного значения. По левую сторону по ходу движения Днестра Львов, по правую Стрый. И здесь уже чувствуется движняк. Тут машины, выше поезда, рыбаков тьма.
потише, и там впереди только села. Да, после 2 дней идиллии, ну, если не считать трэша с обносами, то это, конечно, очень выбивает. Шум, движение, суета людская. Бежать от нее подальше. Нету в ней смысла никакого. Суету сотворили ради суеты. Только что, кстати, проплыла женщина мимо на правом берегу. Видно, что она здесь на все лето. У нас на Десне есть такие пенсионеры. Обустроила все в цветах. Домик такой из фанеры сделанный. И много-много донок. На закидуху ловит рыбачка. И красиво с цветами все высадила. Да, Днестр здесь уже реально обжитой. Это уже совершенно другая река. Во-первых, он широкий пошел. Вот как начался там возле устья, расширился резко. Все, так и держит. В 2 раза стал больше. Думаю, мне это место подойдет. Километр от трассы. Небольшая удаленность от населенки. И в принципе можно подняться. Даже дрова есть. Надо брать. Решил на ужин сделать себе макароны с тушенкой. Ох, ё-моё. Так. Прошу прощения за вот эту всю движуху. Вчера прошел 40 километров. Можно сказать, что вчера был полноценный сплав, потому что позавчера я только отошел от Самбора 5 километров. Вчера прошел 40, думаю, сегодня не меньше, хоть и обносы были. Переборщил там с макарошами. И, соответственно, их очень много. Ну, я думал на раз готовить, поэтому буду 2 раза есть. Я так не люблю. Люблю свежий, 1 раз готовил. В том году я так делал в термосе, но в этом году решил иначе. Поэтому на завтрак у меня тоже макароши с тушенкой. Так как у меня котелок занят, поэтому делаю чай в крышке от котелка. Вот. С поляны повезло. Никого в округе нету. Единственное, что комары достают. Немножко печкой дымом их погонял. И что? Пью чай и отбой. Так прошел 5-й день. Солнечный день, сегодня жарко было. Я вышел уже в цивилизацию. Днестр больше не будет тем, которым был 2 дня подряд. Диким с завалами, без людей. Людей практически вообще не было. Здесь очень много рыбаков. Как только я вот подошел к поселку Устье, все, каждые 100-200 метров рыбак, даже чаще. И по ощущениям, кстати, на воде казалось, что течения нету. Но вот если видно, на самом деле течение есть. Потому что я уже привык к тем скоростям, которые были там в Верховье. И это, мне кажется, не скорость. Все, на сегодня все. До завтра. Погода тихая, солнышко. Спалось хорошо.
птицы в таких зарослях поют, конечно, ни свет ни заря. Ну и комары никуда не делись. У меня сегодня на пути с правой стороны впадают две большие реки, это как минимум. Стрий и Свича. И они, я думаю, очень сильно дополнят Днестр. Он без того уже не маленький. Так, ну ладно. Разговоры разговорами. Готовлю завтрак. Точнее, завтрак-то у меня готов. Макароны подогреваю. Заправляюсь кофейком. Собираю вещи. Ну и дальше в путь. Хорошо-то как, а? Решил пройтись по лагерю и снять свой бардак утрешний, что как у меня происходит. Здесь у меня заряжается солнечная панель, заряжает смартфон в первую очередь, сохнут перчатки рабочие. Здесь печка-щепочница, вот золу выбросил, консервная банка, ее я забираю с собой. Здесь пауэрбанк заряжает аккумулятор экшн-камеры. И вроде бы все нужно. Вентилятор, это для печки-щепочницы, нож всегда нужен. Такой НССР, здесь полотенце, пластыри, какие-то таблетки, ложка, паста, щетка, скотч, ну и разная мелочь. Две бутылки воды из колодца, подсыхает и проветривается, соответственно, спальник. Здесь, собственно, всего по чуть-чуть. Коврик, сумка моя, тетрадь для записей, курточка, это гамачок. Это у меня герма большая для общих вещей. Во второй герме поменьше, там продукты. Вот она. Здесь у меня продукты. Это большой пакет, которым я иногда надуваю лодку. Либо коврик для сна. Ну, здесь легкий хаос. Удочка, колеса, ну и сама тачка там в разборе. Болты, гайки, мяч, который нашел. Крем от загара, чтобы не сгореть. Это фильтр для воды. Спас-жилет. Рюкзак, который теперь не нужен. Котелок литровый. Легкая 45 грамм газовая горелка и переходник под нее грамм 80. Газовый баллон 280 грамм. Хороший набор. Ну и две гермы, в которых находится в первой вся электроника, фотоаппарат, аккумуляторы, фонарик. Здесь будет пауэрбанк лежать и смартфон. Вторая герма, в которой находится легкий перекус. Вот сейчас тут яблоко, сушеные бананы вот здесь. Печенье, батон, колбаса есть. Это бутылка для того, чтобы использовать фильтр на воду, но в данном походе, в данном сплаве она не понадобилась. Скорее всего, она будет удобна в пешем походе где-нибудь в горах. Поэтому лежит как резервная, пока не без дела. Это весло спрятано. Вот эта тачка. Термокружка, которую мне подарили на день рождения, вместе еще с многими вещами. Тачка, кстати, смотрю, уже на исходе начинает рваться,
но нитки крепкие. Я ее в прошлом году использовал полностью через всю страну по Днепру. И она, конечно, поизносилась. Думаю, это последнее путешествие, но держится. А теперь, что касается поляны. Очень классная поляна, потому что в 5 метрах от меня заряжается солнечная панель. И я контролирую, чтобы она заряжалась. Здесь, в тени этого большого дерева, стоит мой лагерь. Небольшой спуск, около 4 метров. И там площадка ровная абсолютно, на которой можно спустить каяк, спустить туда все вещи, загрузить их и поставить на воду. Причем очень удобно то, что там кусты есть дальше. И лодка ставится между кустами и берегом. Тем самым она придерживается, не уплывает. Я сажусь, отталкиваю и пошел. Ну что ж, на часах 9:30 все вещи я спустил вниз, и неожиданно панель смогла зарядить там, где висела на дереве, смартфон до 100%. Я вообще не ожидал, потому что какие-то глюки с панелью, с телефоном, не знаю. Все, вот поляна, на которой я стоял, все убрано, все чисто, убирайте за собой. Я даже забрал консервную банку, постараюсь ее провести пару дней. Или кому-то отдам, попрошу выбросить, либо найду какой-то мусор, чтобы выбросить. В крайнем случае, конечно, сожгу и прикопаю. Ну, это худший вариант. Но так оставлять не хочу. Не могу. Все, лодка внизу. Загружаюсь и в путь. Доброго ранку. Щось ловиться? Що є? Экспериментирую с рыбалкой, забросил спиннинг, решил типа на проводку. Посмотрим, что с этого получится.
По-моему, впереди весело. Ё-моё! А, красота! Вот это да! Чуть спиннинг не потерял. Ё-моё! Обалдеть! Посмотрите на мое довольное лицо. Было тихо, все гладко, даже не ожидал регистра такого. Просто я не знаю, где находятся такие места с перекатами. Ну здорово. Прям такие волны полметровые. А я без юбки, как всегда. Чуть-чуть воды захлестнуло. Вот так, мелочь. Класс. Хоть бери еще раз, поднимайся. Понравилось? Реально. Здорово. Сейчас пару фоток отсюда сделаю. Перепад воды около метра. На расстоянии около 50 метров. Ну вот это вот создает такое бурление, там камни по низам, скорее всего. Вот так это выглядит с этой стороны. Прикольно, реально. Это за старым селом. Буквально вот 300 метров. Там мост автомобильный, вот эти трубы газовые, скорее всего, это газ. И дальше вот эти перекаты. Справа по карте село Кинец. А это ЖД мост, но судя по состоянию, наверное, он заброшенный. Там даже он, кустарники по центру растут. Тот же самый мост заброшенный с обратной стороны. Видно даже там, где пешеходов был обход. И неясно одно, вообще использовался ли он и запускался ли он. Речка тече, солнце пече. До чего же хорошо летом на реке. По левую сторону Залески, с правой стороны впадает река Стрый. А на мосту какая-то глобальная стройка. Такое ощущение, вроде бы новый мост строят. Только что проехал новый мост, и здесь возле моста впадает Стрый в Днестр. Воды стало вот по косточке практически. Навесло 30 сантиметров. После слияния с рекой Стрый должен отметить, что Днестр стал шире. Вот позади меня еще видно мост автомобильный. Строители обещают его закончить через 2 недели. Абсолютно новый мост параллельно со старым. Он и выше, и шире, по-моему. А вот глубина. Сейчас проверим. Ну, где-то 1,5 метра.
Прохожу над высоковольтной линией электропередач. Слышно даже как трещит. Да, не очень-то мне нравится под ними проходить, каждый раз напрягаюсь. Но сейчас погода солнечная, а в дождливую погоду ну его в баню. Только что проходил по левую сторону село, было Галешов. 3 парней лет 9-10 купались. Я наконец-то мяч пристроил, потому что было не тесновато с ним. Ну хорошо. Хоть что-то удалось. Молока не нашел, рыбу не поймал. Какой-то невезучий день сегодня. Причем блеснил реально, ну, в общей сложности часа 2 за весь день. На всем протяжении реки. Видно, это не мой день сегодня. То там рыбаки встречаются. Издалека видел, какую-то рыбу видят. Вот такую, ну, с ладошку. Возле Лапшина левый берег стал подниматься. Видно там сосновый лес, акация, в общем, смешанный. Все, место определил, потому что 19:40 на часах, впереди Журавна, большой город. Ну, по моим меркам, по местным. Правый берег. Подняться, в принципе, можно. Вон там моя лодочка стоит. Единственное, меня смущает, что это рыбацкая сторона. Здесь реально рыбачить. Я проехал где-то 3 машины. И прямо возле дороги. То есть, вот дорога, вот здесь палатку ставить нужно. Практически, если будут на ночь ехать на рыбалку или с рыбалки, то будут тут шуметь машины прямо возле палатки. Ну, я надеюсь, все эти рыбаки приехали, которые там стояли с ночевкой, а новые не приедут. С дровами здесь туго, но, в принципе, если я захочу, то для моей печки-щепочницы чего-нибудь найдется. Берега — это сплошной ил. И каждый раз, заходя в лодку, с ногами это все заносится. Тут такой срач к вечеру 3-го дня, что просто маму не горю. По времени все отлично. Сейчас поставлю печку-щепочницу, пока будет закипать вода. Заполню всю палатку вещами, коврик надую, спальник. Чем хороша печка-щепочница, то что дрова мне подходят те, которые не берут остальные. Какие-то маленькие, даже в траве. Вот это никому не надо. А мне подходит. Это очень удобно. То есть получается, по сути, по дровам конкуренции у меня нет. Даже вот эта вся мелочь пойдет. Еще целый поход впереди, а у меня проблема. Нож был под ремонтом. Я здесь сваркой заваривал. И вот сейчас колышки забивал. Блин, и не подумал, что там совсем как на соплях прихвачено. Выбил упор. Теперь нож болтается. Все. Фактически я без ножа. Это проблемка. Он реально меня спас буквально вчера. Ладно. Прорвемся.
Такую кашу сейчас заделаю. Кашлов вышла знатная, со сгущенкой. Мюсли зашли на ура. Еще чайку заварю черненького. И на боковую. Так заканчивается мой 6-й день похода. Из них 3 пешком, 3 сплава, вроде бы, начинаю путать. Классное место. Птицы сопровождают меня весь поход. Это, конечно, аккомпанемент шикарный. Что-то написать бы в ленту ФБ. Вначале так бодро брался, а сейчас не хочется в интернет особо заходить. Хочется грести, ловить рыбу. Правда, последнее что-то вообще не получается. А реально старался поймать. Хочется запечь рыбеху на огоньке. И не могу ничего поймать. Такую дистанцию прошел. Кто я-то должен поймать что-нибудь. Ладно. Все, в общем, доедаю, чаюю и на боковую.